Дельфин разрезает шелк моря. Все вроде спокойно. И чайка узоры шьет белую нитью по бирюзе. Ни беды, ни войны не смоют орнамент из перьев на небе. И отразится в слезе весь перевернутый город. Песчаного цвета дома с черепицей, пляжи надкусанным хлебом. И окна пустые, без лиц. И капля слеза упадет, сольется опять с бирюзой и солью. А гладкие спины дельфинов разрежут без боли живую гладь моря. И тут же срастется она, в воде колыбели качая белые кости у дна и мокрые перья на бело-зеленых волнах.